Подожди, нормально. Мало. Ну, нормально. Не надо, не надо. Камеру. Ну, папшу. Где? Подожди. Оно снимается. Да. Это еще чуть-чуть. Это чуть-чуть было, да? Чуть-чуть. Я там удалю. Если ты там, может, и ладно. Видишь, какой фазон. Будем дальше по утрам ходить. Можно сходить. По утрам. Вчера. Это что-то страховое. Мама, я пойду скажу на площадку. А вот тут мы тебя открыть. Ну не так, что там все пошел. Жалко, конечно, подумать повреждения в бухом. Вообще. Мам, дай 10 гривен.
шарики. Мама, мама, мама. Мой звук. Мама. Мам, можно в интернете заказать? Хорошо. Мам, мы заказали. О боже, Андрей, я сейчас уйду отсюда, я не могу. Ты маму не слышишь? Мне не нравится было вообще ничего, я не понимаю, что это. А что это? А,
Как же он идет?